Всем доброй ночи. Мы на пошуках. Приборчик. Лопата. У нас изнахитка. 80. А вон у нас Вот. Это у нас Николашка. Николай Другой. Одна вторая копейки. Одна вторая копейки. Миколка колка Другой. Маем монетосик маленький. Одна друга копейки. Вот такая красота выпала. Забираем. Одна друга копеечки. Так, что, есть у нас знахиточка. Ничь такая уже. А мы копаем. Ямка. 93. Вот наша знахиточка. Вот, а вот. О. Николай Первый. 1 Н1 надо сказать, в патине трошки зеленые что секунда, наверное, не одна была, блядь, это и патина и зеленая, м1, да, у в патине такая зеленая патина, значит, надо здесь не одна была, блядь, в зале денежка денежка вот такая денежка собираем Що там є? У нас знахідка. А знахідка в нас вота. Видно, дай. І... Ой, знахідка в нас. Ще в нас одна втора. Одна втора, Миколи другого. Миколка другий, Миколка другий, видно, да? Он? Видно, Микола. Микола другий. Одна вторая копеечки. Забираем. Есть у нас еще одна такая монетка. Вот такая монетка. Буквально до вид одной из второй купеечки вы Есть у нас знахидка. Знахидка у нас вот. 87. А вот знахидка наша. Это серебруха, скорее всего. Скорее всего серебро, да, серебро. Серебруха, и воно 10 копеек, и у нас зеленая. Значит, она тут не одна была. И та зеленая, и та зеленая. Они зеленые, вон в зеленой патине они Значит, они стояли не одни. Вон она патине зеленая. Есть зеленая патина 10 копеек. И на тех есть зелень, не на тех. Вот 10 копеечек с серебром. Так, что не есть знахидка у нас. Ямка. 54. А знахидка вот. А знахидка вот. цены монета. Там что-то Там что-то А тут вот такая украшалка была и в нашей позы все. Желто, да, блестит. Желто. Что, добро ранку. Это такая поля такие. Пацанок был. Тут поселення, було, тут у От Ось такий туманіще. Тут гарні місцини, тут динаріки були. А і я своїми друзями вже копаю. Это мої... Це мої вірні друзі. Деус і ДПСМ на копе. Всем гарного дня. Еще раз доброго ранку всех. Что сейчас покажу, что я ночью накопал. И есть у меня сигнальчик. Ну, ночью он такая две штуки. У нас одна друга копейки. 10 копеек серебром он. Одна денежка. Вот это такое, что-то в позолоте. Вот это что-то не понял. что -то... тут как як украшалка какая А сейчас у нас есть Сигнарчик И по-моему, серебруха выпала. Да, скорее всего, что серебруха. Вот наша монетка. Да, это серебруха. Это 15 копеек серебряни. Вот такая у нас монетка. Так, ну, Турский авитер. Это 15 копеек серебря. 15 копеек серебруха. Вторая серебруха у нас уже есть.

88, да. Забираем. Есть у нас вторая серебрушка. Сейчас будем тут крутиться. Так, что у нас есть сигнальчик сразу рядом возле пятнашки. Да вон она. Обручальное кольцо. Обручальное кольцо. Обручка. Обручечка такая выпадает. Обручка. Вот такая у нас обручка выпала. Забираем. Есть все, бручка. Так, я на Да, тут на слоемка хорошая была. 93. Это у нас Или копеечка. Вот она. Ага. Да, копейка. Вот состояние хорошее копейка вот монетосина такая. копейка видно да? копейка одна копейка состояние будет вообще шикарное вот такая монетосина Есть знахиточка. Знахиточка вообще шикарно, такая бомбезна. 90, блядь, еще. А вон знахиточку. Кто больше вообще? А о, во. во. Вон шайбень выпала. Вот это шайбень, да? На пол руки. Короче, это или три копейки серебром, или пятак. Вот такая на шамбеня выпала. Да, пол руки. Вот это шамбеня. Вот яка шамбеня выпала. Такая шамбеня выпала. Вот такая манитосина здоровенно выпала. Сколько что три копейки серебром, наверное? Или пятак. Ну, здоровенно, классно. Вот такая у нас манера. Так, есть у нас знахидка. Всем доброго ранку еще раз. Знахидку я уже бачил. 78. А вон знахиточка. Вон, значит А вот знахидка, двицика. Ее ханый бабай. Ох-хо-хо. ж це таке у нас? Это какой-то амулет. Это еще что-то. Он желтый. наверное, по опять. Ну да, это скорее всего по золото. Где? Ай-яй-яй. Это что-то Черняховское. Какая-то як украшалка. Ой, ну оно все так шикарное. Желтенькое. ох Ух ох Есть у нас сигнальчик. Такая тут красота. Там он сейчас здоровенный. Такая у нас красота тут. А вот она наша монета выпала. 1820, по-моему, третий рик или шестый. Или пятый? Нет, 1825, по-моему. Рик, одна копеечка. Ну, стан чудовый вообще. Гарный будет стан. Гарный стан будет. Вот такая копеечка. 1825 рик. е копеечка. Забираємо копійку. Що, є на знахідка ще одна, сразу рядышком почти. А ось знахідка. А, знахідка. Чуть-чуть погнутий. Ушко є. Ну, отреставрируємо. Починимо. Вот такие хрестик выпадает. Маем знахитку. Вот такие хрестики выпадают. Классно. Маем знахитку. Вот такой хрестик. Так, все, закругляемся. Там начали сеять поле. Вот столько знахидок. Вот столько знахидок. Их такая здоровенная монета. Сегодня классно. Две серебрухи. 15, 10. Но вот эти 10 копеек он впадет. Такой зеленый. Значит, там не, не одни. Надо все там шукать. Потом такого штука выпала, он до желта. То ли це, я не знаю, ну я не знаю, она по золоте Черняховска. Я не знаю, что это. То ли кольцо, то ли не кольцо. Потом шеф типа в позолоте, он такая штука выпала. Он позолота. Весюльки, хрестик, монет, стики он. Мы надолбали. Так что. Що... Сьогодні коп удался, лайк такий. Так що всім гарного дня і гарного вечора. І як знахідки черняхівські украшалки в позолоті Скоріше щось рідне в позолоті Одна поломана. Вот это да. Только жаль, одна поломана. Еще и просто в позолоте. Помыл уже вот такие у нас две серебрушечки. Пятнашечка и десяточка. Пятнашечка 1908 рик. Десяточка 1887. -й. Стан чудовый. Стан чудовый. sa